хотя она трижды, понимаешь, проклята, правильно? Здрасте. Здравия желаю. Нормально пойдет, у вас как? Нормально пойдет и у нас, как у вас. Как у вас, да, говорят? Охуенно на самом деле выглядит. Но почему же мне плохо выглядеть? Каждое утро по 50 грамм, вечером по 500. Служба царю и отечеству, она всегда очень полезна для здоровья. Но не всем, не всем У вас ки кит китель вот этот вот Какой китель? Никакого кителя Рыбацкая, рыбацкая одежда обычная да, как она Рыбацкая Рыбацкая одежда я Рыбак я, ну что вы, что вы Вам сколько лет? Мне 18. 18 Вот видите, вы уже призывного возраста Можете тоже рыбаком стать Хотели бы быть рыбаком Как и я Хорошо так же выглядеть, если доживете. Ну, бы, да, не ну бы. вот, надо идти, значит, в армию. Армию сходить. Сходить, сходить. Но только не нахер, а в армию. Так я вот уже. О, Ночке, наебает, это вы в учебном центре? Или курсант? А? Или курсант? Да не Россия, как бы. Причем а тут Россия или не Россия? Курсант, спрашиваю. Нет, нет, срочник. Срочник? А когда же тебя призвали, сынок? Ну, мне вот как 18 исполнилось, сразу и призвали. Я понял тебя. Это очень хорошо. Как служба идет? Неплохо. Не жалуешься? Так, да. Как командиры? Да. Отцы командиры? Все отлично у нас. Где службу ратную несешь? М -м, Московская область. Конечно. А, ну еще бы, конечно, Московская. А вот если бы тебя в Забайкалье куда-нибудь туда закинула судьбинушка... Там бы, может быть, иначе было. В Московской, в Московской yeah. области хорошо. На параде был? Для прохождения привлекали ваше подразделение? Что-то интернет за это. Да не придумывай. Все, все нормально с интернетом. Я люблю, для прохождения на параде привлекали ваше подразделение? Нет. Нет. Нет? А что вы? Подготавливали там курсантов. Ага. Каких курсантов? Ты сказал, что ты срочник. Ну, у нас курсанты приезжали. Подготовка. Они курсанты. у вас да. на базе тренировались, да. да? Да, да, да. Я понял. А курсанты какого училища? Я вообще без понятия на самом деле. А вас в обеспечение не ставили? Нет. Нет, а чем вы в это время занимались? Ну, пока не тренировались, мы наряды ходили. Так я говорю, в обеспечение ставили, готовили, убирали. А, да, да. Вот ну такого. а что ж ты, ну ты не понимаешь терминологию что ли? Да, у нас как-то такого обеспечения еще не говорят. А, не говорить, а как у говорить. вас говорят? Как у ваши командира называют это? Никак, просто наряд. Командиры у вас, наверное, неграмотные. Вот в разведку попадешь когда-нибудь, в политическую, будешь понимать, что такое обеспечение? Нагрязь. Хотел Нагрязь. бы Нагрязь. быть Нагрязь. Да. военнослужащим политической разведки? Гру. Ну, не знаю, тяжело, наверное, было бы. Ну, конечно, тяжело. Кто же сказал, что легко? Как говорится, легко, тяжело в учении, легко в бою зато. Как бы вообще военная жизнь, это ну, тяжело как будто. Ну, как? любая жизнь тяжело. Любая жизнь тяжело. Можно, но... любая жизнь тяжело. Жизнь такая. А на фронте так вообще тяжело. Когда вас на фронт отправляют? На фронт спрашиваю, когда отправляют. Пацаны. Вы зависаете. А, вы зависаете? Да, кто, да, вот. кто у вас там технической частью заведует? А техническая часть это. В казарме кто занимается интернетом? Обеспечением интернета. У нас У нас, э, эти, глуш... у нас здесь как бы глушилки стоят, где-то, но и интернет обычный. Обычный. Понимаю, понимаю, Ну да, Московская область иногда к вам прилетает. А я из Белгорода. Знаете, где находится город? Да, Гер... знаем, да. Герой Белгорода ну, это вот Брянск, Курск, это... Брянск, Курск, Белгород, да. правильно, это все соседние области, молодцы. Мы тут недавно, конечно, с нашим военно-политическим руководством области обсуждали вопрос объединения и проведения референдума в отношении, э -э, так сказать, консолидации областей и образования нового субъекта Брянкурбельской курбельской республики. Боюсь, в Москве не поддержат, как считаешь, не знаешь? Не знаю вообще. А какой у тебя постараюсь. род войск? Кем ты служишь? Пехота. О, -о, -о, О, а я тут тебе кренделя небесные обещаю. Это я напрасно, конечно. Это я, так сказать, оптимистично. Когда вас на СВО бросают? Как? Когда на СВО отправляют? На границу нас отправляют. Но сначала, Но -то нас не сначала на границу Брянскую, Курскую или Белгородскую область. После трех-четырех месяцев службы, если уже не начали, то минус вашим командиром вас начнут агитировать, подписывать контракты с нами, с Министерством обороны, а потом на свою пацаны. Родину же защищать Посмотрим. надо. Родину же защищать надо. Родина же в опасности или где? Посмотрим, что будет. Ну, в опасности, да, конечно. Ну, естественно. Тут орды, понимаешь, бандеровцы напали и пытаются нас поработить. Ну, разве можно быть безучастным в такой сложный для родины момент? Разве можно оставаться безучастным? Здравствуйте. Да, привет, привет. Как у вас ваше ничего? Наше ничего. А ваше чего? Да, у нас тоже ничего. Это хорошо, что ничего. Когда ничего, это же лучше, чем чего. А сколько вам лет? А какая же вам разница? Вы же не собираетесь за меня замуж. Нет, я просто. А я вас и не я возьму. Я не из этих, знаете нет. ли. И у нас в стране Нет, просто... это не приветствуется нифига. Я, я вам дам, лет, смотрите а... мне, это вам не здесь. Я вам просто вот даю, вот сейчас 45 лет. Прекрасно, я а я вам управляю. дам лет 15 за ваше даю 45, я вам лет 15 строгача влуплю, и тогда посмотрим, кто кому что дает. Я за что, я за я что? Дезит. За что? За дискредитацию я... вооруженных сил Российской Федерации. За что, я хотел вам а, делайте, делайте, комплимент, комплимент, я вам премию выпишу, за комплимент премию могу выпустить, премию, премию, Премия? зарплата у нас маленькая, но хорошая. У меня пенсия хорошая, маленькая, но хорошая. Согласен с вами. Замечательно, вам-то 18 есть, я понимаю, да? 24 года. 24 года, и службу строчную, небось, уже проходили. Вот какой умничка, вы прямо заслуживаете на премию, прямо вот, напрашивайтесь, я бы сказал. Я вам более скажу, я сейчас нахожусь в отпуске. Что? Простите, у вас со звуком не очень. В отпуске нахожусь. В отпуске? А, так вы на СВО были. Ну прямо премия. А заходили через Ростов или через меня, через Белгород? Через какой Белгород? Нет, через В смысле, через какой Белгород? Город Бер... Белгород. У нас здесь узел. Нет, через Ростов. Говорю. Через Ростов. Нужно, через какой Белгород? Ты что, не знаешь, где Белгород? Знаю прекрасно. Ну вот, видишь. Да. Ну, я спросил же через Ростов или через Белгород. Ты сказал через Ростов. Через Ростов. Вот. Через Ростов заходят Дальневосточные, Уральские, Московские и Кавказские регионы. Ну, да, все, да. Ну, все правильно. Все остальные через Белгород. А чем это? А как... что там по премии-то? Какое пьянь? Я не пью. Ну, пью, конечно, но сейчас не пью, я еще на работе. По а, что по премии? Так премию за то, что ты же добровольцем пошел. Давай еще раз. Ты же уже получил премию. Ты же добровольцем пошел. Да. Ну вот зачем же тебя две премии? Ну я еще хочу. Не, ну хочу, хочу. Расторгни контракт с Министерством обороны. Потом приедь ко мне, заключи новый. Тогда будет премия. А так. Да. Ты у нас какого года рожди? Ах ты ж мать твою. Жалко. Убежал.